В диком лесу для согревания лучше всего подходит костер-шалаш. Он быстро разгорается и дает много тепла. Сложите тонкие ветки в виде пирамиды, оставив отверстие для розжига. Разместите в центре сухую траву или кору для розжига. Подожгите и подбрасывайте дрова по мере горения. Этот костер эффективно согреет тело в холодную ночь. Всю подборку костров ты найдешь в нашем телеграм-канале, что в профиле висит.